Сухумская инфекционная больница приняла первых больных коронавирусной инфекцией 13 октября. Новые случаи заболеваний выявляются каждый день, и ежедневно в больницу поступают новые пациенты. При этом почти половина из них нуждается в кислородной терапии. В конце ноября в инфекционной больнице ввели в эксплуатацию централизованную подачу кислорода. На сегодняшний день здесь 4 реанимационных места. Однако в кратчайшие сроки планируется организовать еще 4 для тяжело больных пациентов, которые находятся на ИВЛ. А для этого нужно большее количество кислородных баллонов. В связи с этим столичная администрация и руководство инфекционной больницы обратились к гражданам с просьбой предоставить кислородные баллоны больницы на время пандемии. Вопрос об увеличении дополнительных мест связан со специальным оборудованием, которое надо будет закупить, привезти, установить все это. В связи с этим обращаемся к населению с просьбой предоставить в пользование, как говорится, примем в дар, приобретем кислородные баллоны. Основная работа делается за счет средств администрации города Сухум. По другим некоторым вопросам, по оборудованию специальному медицинскому и по лекарственным препаратам нам помогает Министерство здравоохранения республики. Как добавила Стамурашуба, уже есть люди, которые откликнулись на просьбу и предоставили баллоны. С сегодняшнего утра мы принимаем баллоны, которые приносят граждане, и сами их забираем. При том, что если люди захотят нам одолжить, продать или сдать в аренду эти баллоны, мы готовы с места их забрать и сами привезти. Мы уже собрали порядка 10 баллонов. На сегодняшний день в инфекционной больнице 37 пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19. На аппарате искусственной вентиляции легких 4 тяжело больных, 12 средней степени тяжести. Все кислородные места заняты у нас, и все концентраторы, которые дают кислород, тоже заняты. Большое количество больных, и больные очень тяжелые в последнее время поступают уже с низкой сатурацией. Вот в связи с этим, наверное, хочу опять обратиться к населению. Я не знаю, это все, наверное, не видно, в городе не видно, и в семьях не видно, да, если у кого-то близкий не пострадал. Но все очень серьезно, все очень, как говорится, сложно, очень плохо. Очень много больных, мы порой не успеваем, и места у нас не хватает, чтобы госпитализировать. Тяжелых больных привозят до приемного отделения, которым нужен кислород. И положить мы не можем, потому что у нас все кислородные места и вообще места заняты. И потом они, сломя голову, решают, и мы вместе решаем, куда госпитализировать и как быть с этим больным. Все очень серьезно, поэтому все-таки просьба соблюдать, насколько это возможно, все меры безопасности. Пока вот этот кризис не минует, и он еще не миновал, он только нарастает, он только увеличивается, поэтому мы обеспокоены, если честно, поэтому поберегитесь, пожалуйста. Проблем с нехваткой рук в инфекционной больнице нет. Пациенты обеспечены необходимыми препаратами и трехразовым питанием. Однако в здании медучреждения нет рентген-кабинета. Передвижной мобильный рентген-комплекс находится во дворе инфекционной больницы. Рентген-помещение не то что строилось, у нас есть помещение, которое надо отремонтировать. Силами города нам обещали отремонтировать. Плюс еще чуть-чуть хотим расширить реанимационную палату, реанимацию, и увеличить еще на 4 аппарата. И для этого надо отремонтировать одно из помещений нашей больницы. Всего с 13 октября инфекционная больница приняла более 350 пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19. В стационаре имели место 5 летальных случаев. Сария Кварацхеля, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение.